Зону покинуть. Звісно, готовий. Кінцівка. Хороша кінцівка сталкера поклик Ну, правда, вона, мабуть, не зовсім хороша. Бо то, що, наприклад, я Бродязі не допоміг. Ну, то що я взагалі, блядь, не знав, де він із Оазісом тут херня буде одна. Бо то що... я його так і не розгадав той Оазіс. расследования Дегтярев был поощрен внеочередным званием полковника. Отказавшись от предложенной ему штабной должности, он выразил желание направиться в зону постоянным наблюдателем от службы безопасности. Информация о пси-установках, добытая майором Дегтяревым, не на шутку встревожила его руководство. Все материалы по их лабораториям были изъяты из военных архивов и помечены грифом особой важности. Сотрудники СБУ в зоне получили приказ любой ценой воспрепятствовать распространению информации о сути проводившихся работ. На основе промышленной документации изделия номер 62 было создано несколько опытных образцов. После испытаний от массового применения данного оружия было решено отказаться. Стоимость боеприпасов оказалась слишком высокой. Впрочем, некоторые факты позволяют предположить, что совершенствование Гаус пушки негласно продолжается. Мое сердце колотится, я так радый. Я прошел Остался прибежищем для всех, кому повезло до него добраться. Бандиты упорно стремились установить на судне свои порядки, однако сталкеры успешно этому противостояли. День за днем тянулась неустойчивая затишье. Кровососы, что обитали в логове неподалеку, протарели к судну дорогу. После того, как нападения стали происходить даже днем, люди отправились в рейн. К сожалению, им не удалось зачистить туннели. А садусь. сука, я же цього, блять, тремора не вас не завалив, еб твою мать. Сука и квест на выконал, сталкером Долго на станции Янов установилась шаткое равновесие. Утомленные бессмысленной борьбой, бойцы враждующих группировок стали пополнять ряды вольных сталкеров. Научно-исследовательская экспедиция профессоров Германа и Озерского не смогла собрать достаточное количество данных и была свернута. После возвращения на Большую Землю Оба ученых занялись деятельностью, не связанной с зоной. Но зато он не загинут у сталкера другому. Рассказ Гарика о судьбе военных отпугнул сталкеров от Припяти. Немногие осмелившиеся посетить ее столкнулись с необъяснимыми и пугающими явлениями, что лишь добавило мрачные штрихи к облику мертвого города. Местность у станции Янов приобрела репутацию одной из самых опасных в зоне. Все чаще сталкеры не возвращались из вылазок. Мутанты убивали их почти у самых стен лагеря. Одним из пропавших без вести стал Зверовой, ушедший в свою последнюю охоту на Химеру. Ах, это сумно. А я даже не знал, как ему противостоять. Слухи о судьбе Зулуса дошли до командира долга генерала Воронина. Ко всеобщему изумлению...

Ну, хоть воно живый, и то хорошо. но правда, и на волю вступаются, жалко. Старший лейтенант Соколов продолжил летать на территории зоны и был сбит наемниками над Лиманском. Через две недели его, выжившего не иначе, как чудом, возле кордона подобрал патруль. Вскоре Соколов покинул ряды ВВС и перешел в гражданскую авиацию. особенно мощного выброса группа сталкеров была вынуждена искать укрытие в старой барже Ноя. Вскоре судно атаковали снорки, и ребята поняли, что они оказались в небольшой, но приличной крепости. Особое изумление вызвал выводок щенков псевдособаки, которые вместе с Ноем помогали оборонять баржу от мутантов. Долев алкогольную зависимость, Кардан ушел со Скадовска. Сталкеры говорили, что он искал своих пропавших товарищей. Через несколько дней израненный и облученный Кардан вышел к станции Янов. Но едва подлечившись, ушел из зоны навсегда. Стрелок передал руководству СБУ добытые на станции данные. Эта информация подтолкнула правительство к созданию научно-исследовательского института Чернобыльской аномальной зоны. Место главного научного консультанта в нем занял сам Стрелок. Командир группы Скат полковник Ковальский после возвращения из зоны доложил начальству о причинах провала операции «Фарватер». После долгого разбирательства и многих попыток переложить на него всю ответственность, Полковник с почетом ушел в отставку. Ну вот такая у меня концовка. И частково, ну, для вояк тут норм... Більш-менш нормально. Ну Тільки те, бе... що Гарік розказав, а я з Оазісом нічого не зробив. І... А кстати, тут про Бродягу нічого не говорилося. Ну Тільки я не розумію, чого з Зулусом таке случилося, бо Бо в тунелях я Бо в тунелях я його помав. Ну, він живив, жив... живий у мене був в тунелях і він ішов. Він пішов назад в зону. Я не знаю тільки чого він пом. Не знаю тільки чого він помер, але він пішов назад в той тунель. Його там, типа, мутанти сожрали чи що. Жалко, що е у мене в концовці Скадовськ і Янов тепер більше не сталкерські табори, ну все ж. Це ж все-таки гра. Але все-таки все сумно, хоч це і, гра, але мені реально зараз важко на серці. Бо то що я люблю і сталкерів, і вояк, і долг. Так що. Так. Всім удачі.